Дорогие наши гости, мы спешим поздравить всех. Пусть придут в году грядущем к вам удачи, и удача и успех. Пусть для вас, людей хороших, не боящихся забот, будет он не просто новый, а счастливый Новый год. День чудесный наступает, к нам приходит Новый год, праздник смеха и затей, праздник счастья для детей. Спасибо, в нашем жаре и, наверное, лишь ты было, будто в зиму ешь попали, все кругом белые. На этот раз пробы снега и под елкой на нем где-то рядом притаилось, не дают его, ты что? Сегодня праздник елки и зимы, этот праздник новогодний, с нетерпением ждали мы. Мам, поможешь? Да, помогу. Мы должны быть на ремонт, чтобы делать, да? Я хотел бы сделать.
приготовьте ушки, приготовьте глазки, чтобы оказаться в новогодней сказке. Сказка в гости к нас зовет, в зимний лес с собой ведет. А давайте на саночках отправимся. Вставайте, поем песню «Голубые саночки». Делаем пружиночку. Поляне. Долго я в лесу живу, каждый год я праздник жду. Мне снежиночки-подружки заплетали две косички, а красавица зима наряжала в кружева. Ветерок мне песни пел и идти велел сюда. А кто тебе, Снегурочка, такой наряд красивый шил? Шил мне платье белое, снежный снегопад. А бусы кто дал тебе из звезд? Дал мне бусы яркие Дедушка Мороз. Что же ты, Снегурочка, пожелаешь нам? Я желаю радости всем моим друзьям. Сказку новогоднюю принесла я вам. Вы тихонечко садитесь, сказку новую смотрите.
елочку свое письмо, Белочка. Дед Мороз обязательно тебе поможет. Хотим ребятам пожелать дружить с чудесами, а чтоб чудес недолго ждать, вы делайте их сами. Вот и славно, вот спасибо за хороший ваш совет. Будем Новый год встречать, песни петь и танцевать. Ну-ка крепче за руки беритесь и перед елкой становитесь. Давайте, ребят, хоровод. Надо елочку зажечь, Снегурочка. Давайте дружно вместе скажем. Елка, елочка, проснись. Огоньками засветись. Давайте на тебя. Вместе. Елка, елочка, проснись. Огоньками засветись. Сказали, видно, мы не громко. Давайте погромче. Елка, елочка, проснись. Огоньками засветись. Давайте вместе, давайте дружно на елке огоньки зажжем. Станцуем танец наш веселый, и засветится она дождем. Давайте положим султанчик под елочку.
Славно собрались мы здесь. Елка есть. А вот вопрос. Где же бродит наш любимый, наш веселый Дедушка Мороз? Ребят, давайте все вместе дружно позовем Дедушку Мороза. Да. Только вместе, чтобы он услышал. На раз, два, три. Раз, два, три. Дед Мороз! Нет, давайте все вместе. Дед Мороз! Родители тоже помогайте. Дед Мороз! Еще раз давайте, ребят. Всех вас видеть рад. Подросли, большими стали. А меня-то вы узнали? Да! Кто я, дети? Дед Мороз. Правильно. Вот, молодцы, какие все красивые, какие все нарядные, какие все румяные да ладные. Дедушка Мороз. Елка, вот так диво, как хорошо, как красиво. Да, но только видишь, у нас не получилось зажечь огоньки на ней. И мы ждали тебя. Ты же волшебник. А вы елочку просили? Просили. А волшебные слова говорили? Уже говорили. И что же, не получается? Без тебя никак, Дедушка Мороз. А ну-ка покажите, как вы это делаете. Ну-ка вместе, ну-ка дружно. Раз, два, три. Елочка, гори. И вправду, не горит огнями елка. Что же делать, как же быть? Надо елку рассмешить. Ну-ка, давайте мы сейчас все вместе красиво улыбнемся, чтобы она нам тоже улыбнулась. Чтобы ваши улыбки как огоньки заблестели. Ну-ка, ой, какая красивая улыбка. Вот возьму ее и как огонек на елку отправлю. Ой, вот здесь как красиво, как здорово. Вот там из зала, ой, какая прекрасная улыбка. Ой, здорово. Ну-ка, ну-ка. Вот красивая улыбочка и... О! Загорелась, заблестела наша елка огоньками. Вот она. Ну что же, ребята, а раз у нас елка огнями горит, а не встретить ли нам Новый год песней, танцем, хороводом? Давайте, ребята, остановитесь. Ну-ка, остановитесь. Вокруг, вокруг, вокруг. Здравствуй, мой хороший. Вокруг меня остановитесь. Вокруг меня. Елку зажгите. Дед Мороз, ты, наверное, сам.
как здорово поете, как хорошо хороводы водите. Расскажите мне, а мороза вы боитесь? Нет. Совсем не боитесь? Правильно, мороза бояться не надо. Надо от мороза спасаться. Давайте сейчас ручки потрем друг об дружку, чтобы теплые стали. Да подуем в них. Ну что, теплые ладошки стали? Сейчас буду вам рассказывать, где я был, но если буду пытаться вас морозить, вы теплыми ладошками прячьте те части тела, которые буду вам морозить. Договорились? Ну-ка, давайте послушаем. Я приносил, а вчера я был у Антошки, заморозил ему ножки. И вам ножки заморозил, ну-ка прячьте ножки скорее. О, прячьте ножки, о-хо-хо-хо-хо, прячьте ножки. Вчера я был у Илюшки, заморозил ему ушки. И вам ушки заморозил, прячьте ушки скорее. Вот ушки прячьте. Нет, это только ушки, чтобы его заморозить. О, они, это молодцы. Ну-ка, давайте поработаем, танцуем дальше. Расскажи нам, дедушка, где ты был? Расскажи, мороз, куда ходил? Я к ребятам приходил, и подарки детям я приносил. А вчера я был у Леночки, заморозил ей коленочки. Вот и вам коленочки заморозил. Ну-ка, прячьте коленочки. О, коленочки, где же коленочки? Где же коленочки? О, а вот они, коленочки. Он заморозил, прячьте, прячьте все коленочки. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ох, не одной коленочки. Где же коленочки, прячьте? Расскажи нам, дедушка, где ты был? Расскажи, мороз, ты куда ходил? Я к ребятам в гости приходил, и подарки детям я приносил. А вчера я был у Аллочки, с ней играл я в догонялочки. А кого догоню за морозом? Мороза не боятся. А что ж вы посидели, сели все? Ну, вставайте вокруг меня. Скорее, скорее. Это я-то набегался, устал. А вы же молодые, сильные. Ох, ох, только что-то не хватает мне. Что-то как-то... Варежку мою не видали, потерял я ее где-то. А вот она, Дедушка Мороз, ее ли ты ищешь? Вот она, ну-ка отдавай ее скорее. Нет, Дедушка Мороз, давай-ка догони ее сейчас с ребятами. Мы сейчас с ребятами будем передавать ее, а Дедушка Мороз будет догонять, хорошо? Ну я дедушка шустрый, я ее быстро догоню. Посмотрим, как проверим. Давай, посмотрим. Ну-ка, ну-ка, передавай, ну сейчас заберу, ну-ка, передавай скорее. А передавай скорее, а то заберу. Моя хорошая, о, догнал я свою Варежку. Ох, молодцы, ребятушки.
Победили! Класс! Супер! Ой, только что-то жарко. Наверное, пойду присяду. Садитесь, присаживайтесь на место, ребят. Дедушка Мороз, а ты присядь. О, да. Послушайте стихи. Присаживайся. Поставь свой... Ох, присяду, посижу, на ребяток погляжу. По секрету вам скажу, очень я стихи люблю. Кто сейчас прочесть готов? Кирилл, где? Кирилл. Иди, становись рядышком со мной. Поворачивайся к нашим зрителям, родителям и громко рассказывай. Кто такой Деда Мороз? Это идеальный вопрос. Это девушка с миной, ты длинный белый бородой. На голодных суток ныться и с ребятками играть. Еще у девушки очень классный нос. Такой надолгий Деда Мороз. Ох, молодец, какой стишок замечательный. Вот, а кто еще у нас прочитает? Не бойся, я сегодня дома. Мы не злой, Ваня в третьем, он и летом не придет, но не зимой, причем летом он приходит каждый год. Вот, молодец, тоже хорошо. Дружно мы его встречаем, мы большие с ним друзья, но поить горячим чаем гости этого нельзя. О, тоже хорошо. Вот, тоже видно, готовилась девочка. Так, ну-ка, кто еще прочитает? Я! Все, хватит. Дедушке Морозу расскажете, ладно? Еще расскажем, конечно. Ребят, играем сейчас с Дедом Морозом. А любите вы играть в снежки? Да! Давайте посмотрим, какие вы ловкие и быстрые. Скорее, ходите. Ну-ка, скорее. Разбирайте снежки. Видели, сколько я снега на улице для вас насыпал? Специально, чтоб в снежки играть, снеговиков лепить. Люба, а зачем так много взяла? Один. Всё, по одному снежочку, ребята. По одному. Снег. Молодцы какие! Ох, а я смотрю, танцевать-то вы любите?
Да, мы еще и песни можем петь. И песни поете? Вот чудеса. Знаете, ребят, песни? Да. Будем петь. Да. Ох, и я с удовольствием посмотрю, да послушаю. Снега нам нужно. А где же его взять-то весь на улице? Может, где-то друзья мои здесь есть? Конечно, не встречали? Дедушка Мороз. Ой, где же мои друзья, снеговики? Ну-ка, выходите, снежку наметите. Ну-ка, снеговики, выходите. Вот они, нашлись мои друзья. А где же метелочки-то ваши? Ну-ка, идите за елку поищите, может, там метелки ваши? Сейчас возьмут метелки, да снега наметут нам. Вот они. Давайте скорее. Вот, здорово. Вот. Уже приступил к работе, молодец. А теперь все вместе, ребятушки. Поворачивайте сюда к гостям. Двумя ручками берем. Становитесь, поворачивайтесь к гостям. Нет, Ваня, и покажите, так, вот так, как вы работаете. Что нам пули и штыки? Нам снаряды не страшны, лишь бы не было весны. Ать, два, в кастрюле голова. Ать, два, в кастрюле. Не страшны сугробы нам, не страшны микробы нам. Мы как сталь загалены, лишь бы не было весны. Ать, два, в кастрюле голова. Ать, два, в кастрюле. Голова!
Уходите вы своими, тёлки, да по местам скорее садитесь. Чувствуете, насколько в зале свежее стало? Стихотворение тебе не рассказали. Стихотворение не рассказали? Ну-ка, становитесь. Вместе стишковок расскажете. Снеговички. Ну, как где же вы, друзья мои? Становитесь дружно в ряд под елочкой. Вася, Колка, Оги, Гаська, Сигарички, умница, Илюша. Вот конфета, поставлю тебе до этого. Сегодня я не могу. Я не могу. Велик снежно-белый снеговик. Молодцы, снеговички. Молодцы, снеговики, давайте похлопаем. Вот тебе и грозно. По местам, снеговики. Ох, а какой же праздник-то без салюта, а, Снегурочка? Конечно, вам хлопушка в Новый год много счастья принесет. Даже детям ее можно, только будьте осторожны. Выходите, хлопушки, скорее. А где наши хлопушечки? Выходите скорее, хлопушечки. Выходите, вот хлопушечки. Они как на подбор, красавицы. Ну-ка, хлопушечки. Новый год, хлопушки. Гостям расскажи. Гостям. Хлопушки. Лучшие игрушки. Хоть тебя хватало, давай, и сладость нет вреда. Я веселая. Я веселая девчушка. На вагоне я хлопушка. В своем позднем ночном наряде на веселом шоколаде. Василиса. Весело танцует носки, громко хлопает доски. Ты на всем твоем пути, я пока кофейчи. Расскажи. Вам хлопушка Новый год много часто принесет. Даже детям ее можно, только будет осталось. Вот, молодцы, вот здорово. Ну что, хлопушечки, покажете нам свой танец? Чуть-чуть это вот, что у Лёка Новый год.
песни о Дедушке Морозе? Да! Да? Давайте. С удовольствием посмотрю. Ну-ка, Петрушки, берите погремушки. Сейчас расставлю, сейчас бы снежку чуть-чуть. Где мои подружки-снежиночки? Скорее выходите. И Дед Мороза давайте подмыть, чтобы он не растает. Ой. Закружите снежиночки в танце, чтоб прохладнее всем в зале стало. Снеговиков лепите? Да. А на саночках катаетесь? Да. А давайте сейчас все вместе на саночках прокатимся. Выходите, да в пары становитесь. Что такое зима?
весело! Ох, как здорово! Дедушка Мороз! Бабушки! Дети тебе пели? Пели! Стихи читали! Ой, стихи какие читали! И хороводы водили! И хороводы водили! А ничего ты не забыл случайно? О, песни пели, стихи читали, хороводы водили, в игры играли. Ребята, нет, что забыл Дедушка Мороз? Подарки! Правильно! Ох, я старой, голова с дырой! Где-то я свой мешок в лесу-то обронил. Но это беда, не беда. У меня шнурочек волшебный есть. Я его сейчас закину, а он мне из волшебного леса подарочки-то и принесет. Ну-ка, внученька, помогай. А где-то здесь под елочками у меня шнурочек-то мой и был. Ну-ка, где же он? Вот он, припрятанный. Вот мой волшебный шнурок. Ну-ка, шнурок волшебный, мне мешочек-то принеси. О, что-то, кажется, поймал сейчас. О, что-то тяжелое. О, тяну. Дедушка Мороз. О, ну что, ребята, хороший подарочек вам приготовили? Нет? Так, наверное, что-то не получилось. Давайте попробуем еще раз. Ну-ка, шнурочек, не подводи меня больше. Ну-ка, пойду закину его туда, обратно в волшебный лес. О, кажется, вот еще тяжелее стал. Ну-ка. Так, тяну. Что-то сорвалось. Видимо, сложно ничего закинул. Вот такой. О, свеженький. Почти не ношенный. Ну что, кому? Нет, тоже не пойдет такой под. Ну что ж такое? А знаете, почему не получается? Слова волшебные не сказали. Я-то совсем забыл, а вы не подсказали. Запоминайте слова, сейчас все вместе скажем. Снег. Лед. Чудеса под Новый год. Запомнили? Пойду закидывать шнурок, а мы все вместе говорим. Снег. Лед. Чудеса под Новый год! Вот, тянется, давайте еще раз! Снег! Лед! Чудеса под Новый год! Вот, последний шнурочек! Ох, тяжелый, ох, большой! Так, ребятушки, садитесь по местам! А мы с внученькой сейчас вам подарочки раздадим. Так что вы сидите и ручки протягивайте, а я каждому вручу. Ну-ка, внучка, ты мне подарки подавай, я буду ребятушку вручать. Пора заканчивать наш праздник. Понравился вам праздник? Ох, а и мы желаем вам расти и не скучать. Мамы, бабушек не сильно огорчать.
Но всегда просить прощения за любое огорчение. Ну а в следующем году я обязательно приду. Если позовете, конечно. Позовете? Да. Вот, молодцы. Ну все, Дедушка Мороз, пора нам идти. Нас ждут другие ребята. Ох, пора. Но есть еще у нас работа. Под елочку сделать фото. Скорее под елочкой собирайтесь, ребята. Еще громче крик.